Всем привет, с вами Аня, и сегодня я хочу вам прочитать свое сочинение, которое называется «Весенние изменения в неживой и живой природе». Надеюсь, оно вам понравится. Итак, начинаем. Весна приносит с собой жизнь. Весной земля просыпается от долгого зимнего сна. С первыми лучами солнца изменяется неживая природа. День удлиняется, снег становится хрупким, на опушках леса проявляются первые проталинки. Лед на реках истончается, и вода вырывается из ледяных оков, а по оврагам бегут шумные ручьи. Все это представление и тепло весеннего солнца пробуждает живую природу. Звонче поют птицы, на опушках и полях пробивается первая травка. На деревьях напухают пушистые почки. И вот ты замечаешь, что чудо свершилось. В садах цветут фруктовые деревья, важно летают медоносные пчелы, шмели, беззаботно порхают бабочки. Птицы возвращаются домой из теплых стран, чтобы строить гнезда. Так все связано в природе, без солнечного тепла, влажной плодородной почвы невозможна жизнь. Если вам понравилось это сочинение, ставьте палец вверх, подписывайтесь на мой канал. И на этом все. Всем пока!